Я с кем-то сражался в вашем доме. Это были они, хотели закончить начатое. Той ночью, когда мой муж и сыновья отправились на битву с монголами, в наш дом пришли убийцы. Моя сестра забрала детей и побежала. А я и жены моих сыновей остались, чтобы сражаться. Нас было слишком мало. А потом не осталось никого, кроме меня. Тоже было со мной, у комоды. Но на этом все не закончилось. Я похоронила их здесь, вместе с остальными. Я пыталась их спасти, но убийцы поймали их по дороге. Всех зарезали. Мою сестру, внуков, даже малютку Нацу. Ей 2 недель не было. Я смогла лишь похоронить ее вместе с матерью. Этого не должно было случиться. Мою сестру следовало похоронить с мужем на севере. По крайней мере, она со своей семьей. Идем. Мы поедем к Золотому храму. Вы пережили все это одна. О, я не одна. Убийцы еще живы. Они ответят за содеянное. Пока они живы, каждое мгновение – бесчестье для меня. Вы не должны себя винить. Может быть, но мой долг – наказать их за все. Тебе придется пойти без меня. Найди монаха по имени Соган. Расскажи ему, что стало с кланом Адатти. Что вы такое задумали? Помоги безутешной вдове. Когда поговоришь с Соганом, иди к Броннику. Она кое-что для меня чинит. Возьми это себе. Так и сделаю. Спасибо. Буду ждать тебя с другой стороны храма. Господин Сакай, это честь для меня. Ты здесь главный. Я бы назвал себя слугой, мой господин. Мое имя Дюнсин. В этом храме я устроил приют для обездоленных. Оповещу людей. Если сюда добраться нельзя, вокруг Ариака есть лагеря. Я отдаю туда всю пищу, какую могу. Это хорошо. Я ищу одного из твоих братьев-монахов. Его зовут Соган. Он сейчас подметает в храме. Спасибо, Дзюнсин. Ты делаешь доброе дело. Что с тобой? Ничего. А что? Ты какой-то не такой. Плотника, который строил крепость Ерикава, схватили. Мои доспехи спасут от монгольских клинков. Меня прислала госпожа Масаку. Сказала, я могу забрать то, что ты сейчас чинишь. Доспехи. Такую хорошую работу нынче редко встретишь. Сейчас принесу.
Доспехи прекрасно сели, господин. Они превосходны и хорошо вам послужат. Но если в них что-то вам не по вкусу, можно и подправить. Нужны будут только материалы. Спасибо. Изготовите для вас доспехи. Крепче не найти. Прощай. Эти доспехи вас не подведут. Позвольте починить вам доспехи, господин. Некогда призраки уберегли Цусиму от страшной опасности. Послушай же, какие невзгоды они преодолели. Как же я устал. Мы, наверное, пойдем на север. Я знаю семью, которая бежала как раз оттуда. Говорят, кто-то пошел на берег Комоды и унес оттуда тело. Опасное дело. Еще бы. Но павшие самураи слишком долго лежали под открытым небом. Ты Соган. Да. Я Сакай. Вы самурай. Живой. У меня послание от госпожи Масако. На клан Адати напали. Выжила только она. Монголы. Предатели. Наши сородичи. Это чудовищно. Ты не видел здесь никого подозрительного? Вооруженных людей? Я никого не видел. Обычно у меня много дел. Передайте госпоже Масако, что она может укрыться здесь. Благодарю тебя. Не за что. Да поможет вам Будда обрести мир. Слыхал? Сенсей Исикава не погиб при Комоде. Господин, Господин, не ходите в леса Касине. Там обитают злобные духи. Павшие самураи жаждут крови. Мы ведь на войне. Вряд ли это в самом деле духи. Люди уходят в лес и не возвращаются. И монголы, и японцы. А на телах остаются раны от самурайского меча. Мечи нужны людям, а не духам. Я разберусь. А потом... Господин! Рад тебя видеть. Гонзиро, да? Ты служил господину Нагао. Хороший был человек.
Мне очень жаль. Я польщен, что вы помните простого слугу, господин Сакай. Здесь многие обязаны вам жизнью. Боюсь, битва за наш дом только начинается. Вот почему мы хотим помочь. Люди отдают, что могут, и... Прошу вас, примите это. Спасибо, Гонзеро. Тебе и всем, кто пожертвовал. Мы будем и дальше помогать вам. И мы, и другие люди, до которых дойдет ваша слава. Да хранят вас боги. Господин, вы живы. Куда бы я ни шла, везде слышу, что пропадают женщины. И что с ними происходит? Ты уверена, что Позвольте мне заточить вашу катану, господин. Катана клана Сакай. Великолепная работа. Ты по виду сумел узнать? Для меня нет одинаковых мечей. Различить их не сложнее, чем владельцев. Господин Сакай, принесите мне материалы, и я сделаю этот прекрасный меч еще лучше. Блестит, как зеркало. Острее не бывает. Спасибо. Ваш меч — наша защита, господин. Господин, нужен оружейник. Могу подлатать вам доспехи, господин. Я разбираюсь в любых доспехах. Для такой работы нужно больше. Ваше доверие — честь для меня. Где тут можно найти припасы? Не знаю, господин, но боги помогут, если вы проявите уважение. Найдите врата Тории, которые ведут к святилищу, и возьмите то, что вам предложат. Говорят, подарок богов может изменить судьбу человека. Мне не помешает такая помощь. Я все видел. Ничего. Доспехи хорошо сидят, господин? Думаете, монголы тут останутся? Когда захватят всю Цусиму? Не бойся, господина Симуру не убьют. Откуда знаешь? Это самый важный человек на Цусиме. Может, они захотят договориться. А если он откажется? Он ведь все-таки самурай. Лучше бы он согласился. Мне кажется,
Ты забрал доспехи? Они мне впору. Они принадлежали моему старшему, Сигисато. Это честь. Я поговорил с монахом. Что он сказал? Предлагает вам укрыться в храме. Да, чтобы убийцы знали, где меня искать. Нужно уходить. Вы думаете, за резнёй стоит Соган? Он был в моем доме незадолго до убийц. Этот тощий подлец их разведчик. Это еще не доказательство. Нет, но вызывает подозрение. Соган прибыл из Камиагаты как раз в начале осени. Когда мы узнали об угрозе нашествия. Чтобы погубить мой клан, нужна была тщательная подготовка. И война, чтобы скрыть измену. Где этот монах? Мастер Соган. Вот и Соган. Спешит куда-то. Пусть волк сам приведет нас в логово. Просто поймите, что вы страдаете не от голода, Можем спуститься здесь. Вы послали меня его напугать. Чтобы он растерялся и совершил ошибку. Теперь он ведет нас к своим друзьям. Будьте рядом, нас не должны увидеть. хоть бы никто не видел, как я ухожу. Прячьтесь. Он нас видел? Вряд ли. Ушел дальше. За ним. Скорей. Скройтесь. Старый трактир. Подойдем ближе. Сюда. Масако жива. И теперь с ней самурай. Так вот, кто перебил наших людей в поместье. Вы болваны. Теперь они знают, что я в этом замешан. Найдите их. Чего раскричался-то? Я спрячусь здесь. А вы идите и убейте их обоих. Эти люди убили мою семью. Мне нужен монах. Остальных прикончи. Ну, сразимся! За клан Адати! Ты не возьмешь!
Соган вошел в трактир. За ним. Тебе некуда бежать. Это ты погубил клан Адати! Я доставлял послание. От кого? Знание не облегчит страданий. Да что ты знаешь о страданиях? Масако, Я хоронила своих родных одного за другим. Несколько дней. Но тебя я оставлю для волков. он нужен живым. Пусть скажет, кому служит. Наш мир изменился. Те, кто это видит, встают ему навстречу. А тех, кто мешает, нужно убрать. Это же были дети! Масако! Он бы нам ничего не сказал. Мы должны узнать правду. Что-то должно подсказать. Поищите снаружи. Я здесь все осмотрю. Закончишь, приходи. Оружие. Они ждали подкрепления. У них кончилась еда. Они здесь уже давно. Плата за убийство детей. Немного стоили их жизни. Имена и символ. Масако может их знать. Нашел что-нибудь? Здесь список имен и символ клана. Эти люди носили такой же символ. Я никогда его не видела. Враждебный клан. Они хотят захватить власть. Нужно их остановить. Остановлю. Одна вы не справитесь. Когда об этом узнает мой дядя,
Он заставит предателей ответить за все свои злодеяния. Помогите мне, и мы покараем убийц ваших родичей. Вместе. Когда отправишься спасать своего дядю, я помогу. Спасибо, госпожа Масако. Но до тех пор у меня есть дела. Ты славный конь, Кага. Yagum Harsimo.
Высится храм золотой. Под крылом у природы в тени. Крепко вместе стоим.